Приглашаем на сцену лауреата второй премии Артема Журавлева. Импровизация ТЧК «Стихи». Артем Журавлев. Громкие аплодисменты. Артем. Тело – дерево, дело – листья. Ворон вербовал, переделывал в когти кисти. Стаю черную супостатов биться с желтизной их ненаглядно. Но уверовал в дело дерево день, что вербами в праздник следовал. Под корой, под мхом, крови перезвон сердца дерева и детей. Лилию листья. Ноги вымыли, капли пакли, сеев вынули, лили листья. И трава сыра, признан призрак. Призму зеркала призван вынуть. На каплю дождя. Лили листья. До сна. Окно луна, фонарь, звезда, на камнях белая пыльца, глаз пара спящего шмеля и два шмеля твои глаза. Он без морковки шарфа шел, не спеша, и где-то встал наверняка. Не видел кто снеговика, он от звезды до луны на полпути, иди свищи, стоял. Как мог, стоял и потихоньку пропадал. Слепи еще, снеговика.